Отпуск прошел хорошо, но он очень длинный. Если честно, то хотел себя побыстрее вернуться, начать тренироваться, играть. Поэтому занимался как мог. Был и в Лондоне, и в Манчестере, посмотрел игры, футбол высокого качества. Потом был с семьей в Эмиратах, ну и все. И потом уже был в Днепре, играл через сетку, готовился к сборам уже. Все скучали, все готовились, но это очень длинно. Два месяца, я не знаю, наверное, никто... В мире наверное столько не отдыхает и, не, и столько не готовится на сборах. Получается наверное между последней игрой и первого круга и началом второго круга сколько там почти пять месяцев, но это это ужасно. Манчестере пообщался с Зинченко, не был с ним знаком, тоже приятно было познакомиться, пообщаться, побывать на базе. Он мне показал базу, город посмотрел чуть-чуть, поэтому очень положительно все. Он тебе контрамарку или ты билет покупал? Он, он мне и билеты сделал, и на стадион, и я должен был вечером уезжать, я уехал на следующий день, потому что ему, наверное, там, не наверное, ему скучно, мало приезжают к нему с укра украинцев, и поэтому говорит, оставайся, и купил мне билет на поезд, поменял билет мне, Поэтому очень гостеприимно все было, хотя мы с ним до этого были не знакомы, но очень классно пообщались и теперь, теперь общаемся. Я люблю вообще вживую смотреть, намного шире картинка и какие-то детали видишь другие, которые нельзя увидеть, когда ты смотришь по видео. Поэтому получил колоссальное удовольствие от футболов, от стадионов, от атмосферы на стадионах. Все дружелюбно, все полный стадион. Везде. со многими мы играли и с нашей командой, и не с нашей, и, там, и с Ваток, и Третьяков, Макс. Ну, в основном те, кто у нас и были, днепровцы, поэтому со всеми играли, всех обыгрывал. Вот Зинченко на, на дуэли вызвал, видит, что я там всех обыгрываю, что хорошо играешь, ну приедешь, посмотришь, поэтому я его пригласил в Днепр, поиграем через сетку, ходим в цунами. А вы у нас очень классный спа-комплекс есть здесь в Днепре, который, наверное, один из лучших не только в Украине, но вообще, наверное. Поэтому говорю, приезжай. Будет чем заняться. Играете на интерес? Ну, не на интерес, нет. На кто колу, кто пиво, кто шоколад, кто что любит. Договариваемся, играем. Нет, конечно, на что-то играть, чтобы было интересно. Но даже, наверное, самая большая мотивация, это то, что я потом выставляю фотки. И поэтому, если неприличный счет, наверное, обидно смотреть в Инстаграме. Поэтому вот это, наверное, мотивация. Эти, эти фотки добавляют мотивации, добавляют огня этим матчам. Очень классная игра. И она очень полезна для футбола. И многое двигаешься. Может, они не такие движения длинные, как в игре, но короткие. Но с мячом ты встречаешься, наверное, ну... Не знаю, где еще такое есть упражнение, где столько ты на, на каком-то этапе времени, там, час играешь, не знаю, сколько там, тысячу-пятьсот раз ты с мячом встречаешься. Поэтому это очень технику развивает, координацию. И мыслить, как, как ни странно, там тоже надо мыслить, думать, как ударить, куда ударить, кому как неудобно ударить. Поэтому, ну, игра супер. Я с большим удовольствием, чтобы это был какой-то вид спорта, и, может быть, даже заявился потом как-то. А на не Олимпиаду, не... может, поехал бы <с> от Украины. <с> а вот, кстати, если 2 на 2, то кого бы ты себе партнером был? Я вот думаю, что с э, Барышникова, Жеку, он очень хорошо играет в этой группе, это, наверное, он самый сильный, наверное, из всех, кто... Поэтому, если вот так вот с кем-то очень серьезным, где-то на Олимпиаде, с кем-то со сборной Испании, то, наверное, Барышникова подготовили, по-моему, там накололи укола в колено и вышли бы с ним против испанцев или бразильцев. А новички хорошие ребята, я уверен, что если есть наш тренерский штаб пригласил, значит, они хорошие футболисты, сюда, плохие, сюда плохих не приглашают. Скучаюсь очень сильно, уже и ждем, в принципе, игр. 27-го играем с ВПК, 30-го с Кремнем. Я считаю, что очень хорошо, что сделали эти игры. То, что хочется уже играть, тренировки интересные, хоть и бегаем, но, опять же, это все какие-то бега, мяч, квадрат, поэтому все очень интересно, не знаю, я приезжаю с большим удовольствием на каждую тренировку, хоть и рано тренировки, но стою с настроением, потому что знаю, что будет интересно и тренировки с мячами, поэтому все классно.